Наскільки спіпали з справжнім розумінням федералізації, те, що як її уявляють люди, мешканці різних куточків України. Хоча відповіді були не титровані, але всі тут за столом ми вже здогадувалися, які регіони ці люди представляють, враховуючи те, які думки вони презентували в цьому опитуванні? Ну, Відповіді були різні. Ви так, підсумовуючи, десь ближче до дев'ятки, якщо ціли, цілити в. Одинице, ну, еще не молоко, але, майже молоко. Да? А, ну, вообще-то предмет федерации, федерализма, он несколько иной. Федерация, автономия, унитарное государство, они а, различаются по разграничению прав между центром и региональными властями. Причем федерации тоже очень разные. Например, в Соединенных Штатах у них стандартом вообще считается, что федерализм американский – это основа американской демократии, потому что у них вся и политическая, и избирательная система построена на этом принципе. Ну, у них, например, чем, чем отличаются штаты между собой, и какие они полномочия имеют, и чего они не имеют. Они не имеют полномочий в сфере экономического законодательства, общее регулирование, финансы, налоги, внешняя политика, безопасность. Вот, там, где штаты начинают вторгаться туда, там Верховный суд их поставит на место, а если они будут нарушать это дело, то их арестуют и, и, и посадят. А что они могут делать? Они могут принимать местные налоги они могут учреждать собственные стандарты в образовании, хотя образовательные округа у них, так сказать, отдельные от бюрократии штатов. Они могут вводить местные налоги, причем местные налоги в разных штатах на одну и ту же продукцию могут варьироваться от 3-5% до 16-17%. Так само, как, мне кажется, заработная плата за один час минимально. Каждый штат себе может назначать. Ну, вообще-то, есть стандарт wage minimum, так называемый. То есть, все-таки в Америке, в Германии, в Великобритании есть общенациональное законодательство, которое отмечают нижний предел, так сказать, официальной заработной платы, который, который, нельзя менять. Вот чем, чем отличается федерация от государства с автономными регионами? Автономный статус можно, можно поднимать и можно понижать. Ну, вот, например, Крым был провозглашен автономией сначала с достаточно умеренными полномочиями, потом принял Конституцию 1992 года, с широкими полномочиями, потом этот, этот статус понижали усилиями центральных властей и украинских политиков в течение 1992-1999 года, пока наконец не приняли все законодательство, в соответствии с которым Крымская Конституция должна была утверждаться Верховным Советом Украины. Верховной Рады Украины. И это в принципе, скажем, существенно понизило. Но с другой стороны, исторический опыт показывает, что статус автономии можно регулировать. Вот, например, в федеративном государстве по законодательству штат или провинция или территория не имеют права выхода. Когда Южные Штаты и Соединенных Штатов Америки решили оттуда выйти, их за нарушение законодательства наказали с помощью Армии центрального правительства, они собирали свое пополчение примерно так, как это самое делают на восточных областях Украины. Армия выдвинулась, война шла 4,5 года, их наказали, после этого прислали им эмиссаров и провели буржурно-демократическую реконструкцию Юга, в ходе которой поменяли у них законодательство и ликвидировали рабство. Так вот, автономия, с другой стороны, она действительно имеет определенные права. Нет, нельзя сказать, что есть право на федерацию. Федерация – это компромисс различных элит, поэтому, когда сейчас Донбасс, в котором население поддерживает в основном идею федерализма, то есть децентрализацию и федерализм в Донбассе, в Донецке поддерживает 47% населения по по вопросам общественного мнения. 19% считают, что все наружу, статус нужно оставить такой, как есть в области, и 16% составляют вместе. Значит, 11% сторонники восстановления СССР и объединения с Россией и другими из Беларуси таким образом. И 5% откровенные сторонники сепаратизма. Поэтому... Федера... А вы можете поточнить это джерело, на которое вы сейчас посылаете? Ну, это Донецкий опрос, проведенный Донецким институтом социальных исследований и политического анализа в конце марта 2014 года, в принципе, достаточно авторитетное учреждение. Ну и при этом близкую цифру, ну, правда, несколько меньшую, но в целом по Востоку, дает группа рейтинг, которая, в принципе, отличается достаточно близкими к итоговым результатам выборов данными она показывает, что в целом на востоке, Харьков, Луганск, Донецк, сторонники федерации 26%. Но это федерации, потому что отдельно позицию относительно сепаратизма они не указывали. Естественно, в целом процент сепаратизма меньше. Поэтому в данном случае мы видим картину, когда активное, агрессивное меньшинство, которое действительно ориентируется на сепаратизм, оно, по сути, получило возможность, и, скажем, используя абсолютно неуменяемую в отношении Юго-Востока политику центральной власти, которая, по сути, ничего не делает для того, чтобы отсечь сепаратистски настроенное меньшинство от остальной части населения, оно, по сути, получило возможность активных действий и, по сути, перехватывает инициативу. Но это, об этом, наверное, нужно будет сказать.